Доброе утро. Вот такие сегодня красавицы у нас продаются. И, конечно же, гортензии. Сейчас сезон. Какие же они красивые. Как бусинки. Даже розы по сравнению с ними выглядят грустно. Доброе утро. Вот сегодня мы прошли, а тут Толстой лежит. Лежит себе, лежит. Но мы мимо идем, потому что мы в школу. Пойдем. Доброе утро. Детские книжки уже забрали на обратном пути. Так, вот Виктор Юго лежит. Что еще хорошего здесь есть? «Война и мир». 2 тома. Эх. Нет, я такое не осилю. Конан Дойль. Интересно. Так, а вот здесь что такое? Нет. Реально, надо свои силы оценивать. Такие произведения еще я не смогу прочитать на языке. Вот, поэтому буду продолжать пока с теми книгами адаптированными, что у меня есть. Мы едем через 2 недели на каникулы. Нужно мне сегодня подготовить те книжки, которые я возьму. Потому что выучить язык очень сложно, а забыть на раз, два, три. И нужно каждый день по чуть-чуть, но читать, говорить, воспринимать на слух и писать. Иначе навыки утрачиваются, к сожалению. Всем желаю прекрасного дня. Добрый день. Шла в магазин и вот зашла на барахолку. А здесь такие стульчики продаются. Вот такими красивыми спинками. Очень красивые стулья. Форма такая, их только перетянуть. И все, и будет шедевр. Здесь, где все по 1 евро, ничего особенного нет. Ну, хотя... эта штучка интересная с листиками. Не знаю, что это за подставка. Вот. А мне нужна вот такая вот мисочка. Надеюсь, она евро стоит. Какая-то она грязная. Вот такая мне не нравится. Кошки еду. Для кошачья миска. Так, ладно, пойду сейчас в основной экспозиции поищу. Ну ты что храпишь-то? Как полковая лошадь. Кисуля. Женщина наша сегодня очень утомилась. Очень. У нее очень трудный день. Она всего 2 раза за ночь поела. И всего 3 раза поорала. Да, Геннадьевна? У тебя ни стыда, ни совести, я смотрю. Давай, спи, детка, у тебя вся ночь впереди.